Ну что, Makita нас не перестает удивлять. Они и так номер один по инструментам и придумали строительный пылесос, который нужно катать. Ну, конечно, как мы видим, штука интересная, да, вот они набросали там брусочков, посыпали какую-то щепу от деревяшек. Ну, как видим, ну, такое себе спорное решение, да, она собирает и щепу, собирает и деревяшки. Но КПД этому ноль. Честно говоря, все-таки лучше по старинке. Веничком собрали крупногабаритный мусор, а остальное все, как видим, убрали обычным строительным пылесосом. Потом его высыпали, и им можно и дальше убирать, и воду откачивать. Поэтому иногда новые технологии проигрывают старым, проверенным и надежным.